Всем привет! От нас с Кузей, от нас с Чифулькой, а еще вон Чифулька ходит, выпустила. Утро, суббота. Сейчас Чифульку покажу. Да, может, кто не знает. Вот Чифулька. Да. Кузя! Кузь! Ну, вот, пожалуйста, шпана. Вот что значит, ага, когда Кузя на участке. И не дай бог, если мама обратит внимание на Чифулю. Нет, Кузя, иди сюда. У нас Кизел уже поспевать начинает. Да, Чифуля поет. А еще вам хочу показать аномалию, ребята. Только что увидела. Посмотрите, какая аномалия. Представляете, это магнолия зацвела. Магнолия в этом году была. Она вроде только зацвела. Да ты мой красавчик, молодец. Поет. Она же, если помните, я вам не могла показать, насколько она красивая, потому что были заморозки. И магнолия решила меня порадовать. Она все-таки зацвела. Ой. Осенью это вообще, это, конечно, аномалия. Потому что магнолия цветет ранней весной. А еще меня радует вот этот жасмин. Вы посмотрите, жасмин цветет. Ведь тоже же... Ой, там даже еще будет цвести. Это же тоже аномалия, правда? Интересно. Ну... Да ты мой красавчик, молодец. Интересно, что же еще такого аномального у нас здесь произошло? Вроде не вижу больше ничего. Вроде больше ничего не вижу. Ой, здесь даже пройти. Ой, нелегко. Что у нас еще здесь? Розочки зацвели. Розочки зацвели. Вот теперь мне нужно здесь приложить небольшое усилие. Весь щавель. Слушайте, ну я правда не понимаю. Ну как может быть такой щавель огромный, а? Это какой-то каких-то сортов я таких насажала. Нужно будет мне здесь тоже порядок привести. Все. Все будем приводить в порядок. Так. Что у нас еще интересненького? Калины опять в этом году будет много. Калинка-малинка. Вот Чиф за мной ходит и поет. Вот, молодец. Я с музыкой хожу. Да? Чифуля, молодец, молодец, пой. Да. Кузька лежит, зевает, ждет. Тачка у меня тут, колесо одно сломалось, одно. Одно спустилось, надо тачкой заняться. Представляете, что я нарвала? Это прям вообще. Ну, кормлю кур, а что делать? Надо сегодня не забыть. И посмотреть маленькие огурчики. Ну, в общем, у нас ничего не меняется. Да, Чифулька поет. Всем хороших выходных. Всем мира, добра и любви. А пока, пока.